Good morning. You guys doing well? This is pretty exciting stuff here in Moscow. Awesome. Today I get to share with you a little bit about what Hidden Path learned when we got the opportunity to build Counter-Strike Go for Valve. It was a really crazy opportunity, and I'm going to tell you a story today that'll kind of bring you how we got there. It's about a game developer, a small developer, maybe many of you are at small developers, who went through the ups and downs of development and got to this opportunity to work on a pretty amazing franchise. My background is that I got exposed to computers when I was 10 years old at the church I went to, of all things. Someone had donated Radio Shack TRS-80 computers to the church, and one of the folks in the community came in and taught 5th and 6th and 7th graders how to learn how to program in BASIC, and all of us wanted to make our own games. Over the years, I kept up with programming. I really loved programming, but back then, I'm a little older than I'd like to be, making video games wasn't something you thought about you could do. It didn't seem like it was really even an opportunity. No one did that. And so it seemed like it made sense to go into technology, and aerospace engineering became what I went to university for. I worked in a laboratory even as an undergraduate with professors, but I always kept up the programming and even ended up being a teaching assistant, teaching Fortran to freshmen. I stayed around in graduate school there and ended up doing spacecraft plume thruster research. I got a doctorate. That means at that time, it's no longer true, I really was a rocket scientist. I've forgotten it all. It's amazing. If you don't use it, it's like languages. If you don't know it, it goes away. I also loved entertainment as well as technology, and so I took film classes. And I always thought that the film and the entertainment would be a hobby, and technology would be the job. And when I got into games later, obviously, I was able to bring those together. I worked in the spacecraft industry for 4 years, and 23 years ago this month, I actually came to Moscow for the very first time and went and took a one-week class at Moscow Aviation Institute. I will tell you, Moscow is a little different today than it was then. But it's a pretty darn cool city. It's been very fun to come and visit. On one of the plane trips while I was working for the spacecraft company, I ended up sitting next to a producer at Sierra Online. Sierra was the world's largest PC gaming publisher in the world, and I was super excited and in awe of this guy who got to work there and actually make games. We went to lunch, we talked some more, and eventually I ended up joining Sierra Online and became a programmer on their first 3D adventure game. Два года спустя я стал первым внешним разработчиком Sierra Online. До этого Sierra разрабатывала игры самой компании, либо фактически приобретала другие компании. Но незадолго до этого начали работать с другими компаниями, например, Valve, Relic, Traeger. Они разрабатывали игры, создавая определенные миры, и также используя франшизы. Я был публикатором и также представлен был издателем. Безусловно, я присоединился к Xbox, Microsoft. Вы знаете, это было так интересно, так забавно. Я был менеджером по разработке различных отношений со всеми разработчиками игр. Я работал со многими командами и со всеми... Вы знаете, мы посещали 50 различных студий разработки игр по всему миру. И вы знаете, что мы узнали? Нет одинаковых двух студий, и никто не разрабатывает игры одинаково. Это было, знаете, так удивительно, как по-разному люди разрабатывают игры. После этого у нас была где-то группа людей, которые работали совместно над проектами Xbox, а потом говорили: «Ой, давай, слушай, давай сейчас вернемся опять к этой игре, мне она так понравилась, я скучаюсь». И после этого, когда был выпущен Xbox 360, мы решили уйти и создать компанию Hidden Path Entertainment, чтобы начать идти с новый путь. Нам повезло. 2006 год был потрясающим годом для независимых разработчиков. Было гораздо больше доступных событий, мероприятий, разработчиков. Вы знаете, возможно, не было удачных моментов для самоиздательства, но необходимо было найти возможности публикации и издательства игр для других людей. Безусловно, нам повезло. У нас были игры. У нас есть опыт.
разработки в Microsoft. Мы смогли разрабатывать игры для различных проектов. Мы сотрудничали с Sony, Nintendo, Wii. Также мы стали сотрудничать с Sony. Поэтому за первый год мы запустили 3 игры. Мы подключили 25 человек и разрабатывали игры для различных консолей. Но мы также узнали, когда вы работаете на издателя, все может меняться. И когда что-то меняется, это может также влиять на ваши игры. Поэтому в каждой игре претерпели значительные изменения, и после таких изменений игры были отменены, к сожалению, издателем. Наши игры были отменены, 20 других игр были отменены также. В Nintendo 5 игр было отменено. Поэтому каждый период не зависит от нашего контроля. Люди приходят, смотрят на наши портфели, но мы работали уже 2 года и фактически не издали ничего, но работали над многими проектами. Нас это очень расстраивало. Мы хотели просто показать миру, что мы что-то можем сделать, что мы можем создать потрясающие игры. Таким образом, мы стали разрабатывать и маленькие проекты. Мы получили возможности выйти на азиатского издателя. Тогда было достаточно странно. Сейчас это обычно звучит, но в 2007-2008 году это была достаточно сумасшедшая идея создать онлайн-игры, у которых был бэкэнд-сервер, который позволяет вам играть либо на мобильном устройстве, либо на компьютере. Таким образом, мы уже занимались онлайн-играми в самом начале их зарождения. И более того, мы создали различные игры по защите, мы разрабатывали различные каналы по Xbox Live, мы объединили и дали возможность независимым издателям создавать свои аддоны, свои игры, которые можно было запускать также на платформе Xbox. Расширяя возможности, мы передали эту идею Microsoft, мы обсудили эти возможности для того, чтобы получить один из слотов Xbox Live, потому что сейчас никто, не каждый издатель может создавать определенные аркадные слоты. Сейчас может практически любой издатель подойти и выпустить какой-либо мод, какое-либо дополнительные расширения для программы, но на том время это было не так-то просто. Более того, мы столкнулись с новыми разочарованиями. Мы получили различные эксклюзивные заказы, мы сказали, хорошо, мы будем делать эти эксклюзивные решения, разрабатывать для того, чтобы получить этот слот в Xbox. Мы стали участвовать в различных мероприятиях, в различных конференциях, но несколько месяцев спустя изменилось руководство. Как только пришло новое руководство, они решили, что им необходимо создавать и набирать портфолио и портфель совсем по-другому. И они отменили наши проекты. Соответственно, мы потеряли все наши вложения. И если вдруг у нас не окажется этого слота для публикации, мы просто потеряем огромное количество затраченного времени и затраченных средств. Таким образом, нам пришлось пообщаться с этим руководством и убедить их, что нам необходим этот слот. Через год после завершения разработки программы и игры, мы посмотрели на контракты, и мы поняли вдруг, что компьютер, да, это неплохо. Компьютер, платформа Microsoft, все работает без проблем. И Microsoft не позволяет инди-играм выпускать игры на цифровых платформах. Была лишь одна компания, это Valve, и у них был Steam. Так мы подошли к ним, обратились к ним, сказали, слушайте, а вам не интересно будет поработать с нами? На тот момент было всего лишь 250 игр в Steam, поэтому в тот же год добавилось 150. Всего стало 400. Но в настоящий момент игр на Steam уже где-то достигло показателя, достиг 23 тысячи. Еще 10 тысяч будет добавлено в предстоящем году. Вы знаете, предложение просто потрясающее, огромное. Мы подошли к Valve и говорим, слушайте, не будет ли вам интересно? Да, неплохо звучит. Таким образом, мы потратили еще несколько месяцев для того, чтобы перевести игру на новую платформу, реализовать новые технологии, чтобы заточить наши игры под Steam. И в декабре 2008 года мы выпустили данное решение, данную игру на платформе Steam. Xbox Live. Даже сейчас некоторые премиальные решения используют те же самые достижения, которые мы интегрировали в эти сервисы еще в то время. В 2008 году мы были далеко впереди всех остальных, но Steam добавлял многие возможности
хотя немногие разработчики пользовались всеми возможностями в полной мере. Но когда мы перешли на Steam, поэтому мы перетащили все эти возможности и добавили все эти, весь этот функционал в Steam. И тогда людям понравилась игра, когда она была выпущена, но им также понравилось, каким образом мы внедрили возможности Steam. Через несколько месяцев после поставки этой игры мы сказали: слушайте, а не хотите бы разрабатывать и добавить какие-либо статусы, ачивы и так далее? Вы знаете, здесь у нас нет людей, которые смогли бы это делать, все заняты, у никого нет времени. Мы сказали: хорошо, не проблема. Выделили небольшую группу в размере 5 человек из нашей компании, и они стали работать на протяжении 6 или 7 месяцев на компанию. Valve работает с другими разработчиками. Я не знаю, в чем была проблема, но они сказали: ой, мы работаем с этим разработчиком, и они в наши проекты выделяют нам руководство. Но после этого, после того, как они запускают проект, они просто снимают всего с руководства и заменяют их младшим составом. Пожалуйста, так не делайте. Мы сказали: хорошо, не вопрос. То же самое время большинство наших студий работали на азиатском рынке. Онлайн-игры, игры для консоли. Нам очень понравилось работать над этими проектами. Различные AAA-игры и небольшие командные игры. Например, Counter-Strike Source. Теперь история звучит достаточно знакомо. Компания, в которой мы работали, у них 4 из 5 совета директоров было уволено основным инвестором, и в результате пришли абсолютно новые люди. Достаточно большой издатель. Они делали потрясающий, рекордный профит. Но разработка небольших игр уже не входила в состав их стратегии. Это, знаете, как американские горки. Мы начинаем быстренько разгоняемся, вот у нас отличные какие-то возможности, а потом раз, и возможностей никаких не остается. Очень страшно и очень разочаровательно. Вы знаете, мы посмотрели вокруг, и потрясающе, не очень так простое решение, не очень легкие достижения. В 2006, 2007 году, 2008 году это были неплохие годы для того, чтобы разработать и наработать свою базу. 2009 год отличался. Экономия пошатнулась, люди не были уверены, что им захочется играть какие-то новые игры или разрабатывать эти игры, поэтому мы в эти годы пострадали. Хотя нам повезло, мы подписали соглашение разработки нового проекта, и, безусловно, в день, когда мы должны были начать работать над этим проектом, они приняли решение отменить проект целиком. Вы знаете, мы чувствовали себя настолько счастливыми, удачливыми, а потом резко удача от нас отвернулась. Это ужасное ощущение. У нас не было никаких вариантов. Мы просто потратили кучу времени, у нас осталось небольшое количество денег, у нас было небольшое количество сотрудников, но нам пришлось впервые в истории компании решить вопрос о увольнениях или о закрытии компании. Это также означало, что мы можем изменить эти 5 человек, которые занимались Counter-Strike Source. Мы узнали, что это очень важно для Valve. Мы позвонили Valve и сказали: «Эй, хотим уведомить вас, что на других проектах возникли достаточно проблем. Ваш проект потрясающий, но, скорее всего, мы сделаем увольнение, возможно, заменим составляющий состав вашей группы, мы вас уведомим об этом. Группа будет достаточно хорошая, но, возможно, не те же люди будут останутся работать». И знаете, Valve... Они посмотрели нас и сказали: а почему тогда мы не примем на работу всю вашу группу целиком? Я, знаете, надо было с этого начинать. Тогда мы перешли к Valve, поговорили о возможных проектах, что можно сделать. И они попросили нас сделать следующее. У нас есть художники, которые должны были работать с ними над различными Left 4 Dead 2. И также попросили наших дизайнеров-разработчиков помочь им работать над Team Fortress 2. Различные средства обучения. То есть, когда вы можете играть в одиночку, в результате, когда вы обучаетесь игре, в командной игре, в онлайн. Попросили наших программистов: ой, слушайте, а вы не сможете портировать Counter-Strike Source на Xbox 360?
Вы же работали уже над этим. Данная программа, данная игра никогда раньше не выходила на консоль. А сейчас они захотели ее выпустить. Мы сказали, почему нет, конечно. Тогда мы посмотрели и мы увидели, что мы получили дополнительные выгоды из всего нашего прошлого опыта. И они предоставили нам потрясающую возможность показать, на что мы способны. Поэтому основная команда работала на портировании Counter-Strike Source на Xbox 360. Мы выполняли, дополняли определенные контроли, определенные порты. И вы знаете, где-то 20 человек смогли это сделать за 8 месяцев. И когда сказали, так, у нас есть выбор, мы можем сделать это так или иначе. Они сказали, подождите, мы вам платим, чтобы вы делали. Таким образом, вы не хотим, чтобы вы звонили нам, вы просто сами ищете решение проблемы, звоните нам и говорите, все, мы решили это таким образом. Вы знаете, очень необычное, потому что очень часто издатель хочет знать на еженедельной основе все, что мы делаем, на каком стадии мы работаем. Это было и хорошо, и одновременно страшно. Прежде всего, ой, слушайте, здорово, какая свобода. А потом через пару месяцев вы понимаете, что вы принимаете решение сами, а потом начинаете думать, а правильно ли было это решение или нет. Таким образом, мы делали апдейты, мы разрабатывали различные изменения. Мы думали, что на это уйдет 7 месяцев, но фактически ушло 8. Мы себя не очень комфортно чувствовали, потому что потратили больше времени, чем ожидали. Через 8 месяцев мы позвонили Valve и сказали, слушайте, кажется, все готово, позвоните, может быть, что-то еще нужно добавить. Они сказали, ну хорошо. Они пришли, посмотрели. Да, yeah. Готово. This please, this is. Да. Huh. Mm. We didn't think you'd be done by now. А мы даже не ожидали, что вы закончите сейчас. А мы внутри компании говорили о том, что будем делать. Если мы продадим следующую аркаду Xbox 360, например, Counter-Strike. Но вы знаете, не кажется, что это игра 3А, которая портирована с компьютера, поэтому не знаем, каким образом будем продавать. Поэтому, знаете, ну сами подумайте, каким образом будем выводить на рынок. Через месяц вернулись там и сказали, давайте сейчас выкинем все, что вы делаете. Сделали. Что? Нам необходимо расти. Давайте сделаем, что это будет ритейл, отдельно независимая игра. Поэтому давайте, мы сейчас вам вернем всю вашу команду с Team Fortress, с Left 4 Dead. Возьмем движок Portal 2, и вы сможете создать Counter-Strike как нечто независимое. И удивительное. Это, знаете, я готов сказать вам, что этот код, если, к примеру, если вы что-то видели в интерфейсе, то, знаете, там фактически где-то, наверное, 42, то есть 42 локации в коде, где можно было все изменить. Мы настраивали слой за слоем, дорабатывали различные компоненты. А сейчас мы делали абсолютно все, героев, карты. Мы пытались обновить все элементы, особенно те, которые были не очень популярны. Некоторые аспекты были достаточно популярны, мы не хотели их менять. Но некоторые, например, если какие-то элементы игры или геймплея был не очень востребован или не очень хорошо принято игроками, мы пытались найти решение, чтобы повысить привлекательность для игроков. А теперь наша вся группа занималась только на Counter-Strike GO. И мы фокусировались только на консоли, потому что, как было сказано, аудитория настольных компьютеров была слишком фрагментирована, поэтому половина аудитории играла Counter-Strike 1.6, а половина играла Counter-Strike Source. Поэтому сейчас будем уделять все внимание только консоли. Но ничего страшного, мы сможем все сделать. Безусловно, мы становимся достаточно популярными, разработаем новые карты, добавляем новые моды, даже новые возможности, новые режимы игры. Давайте посмотрим на самые лучшие моды, которые набирают больше всего лайков. А теперь давайте не просто будем копировать моды, а мы можем что-то продвинуть, сделать его нечто больше. Вот примеры, каким образом мы строили новые уровни Counter-Strike. Давайте посмотрим на весь объем. Вот видео.
Знаете, это был пример, каким образом мы строили наши уровни. Мы, каждая команда, каждый человек делает по-разному эти уровни, но то, что объединяет нас, мы работаем с валом, мы создаем серые геометрии, различные боксы. Мы двигались именно по такому направлению, когда разрабатывали все возможные моды. И после этого делаем три шота, когда передавали этот концепт нашей основной группе, которые смогли накладывать различные текстуры и фактуры. Вот таким образом мы разрабатывали все это поверх различных определенных уровней. И когда мы добрались до конца этого года, конца третьего года, мы тогда подумали, что может произойти с нашей игры. Мы сказали: «О, кажется, мы закончили. Мы разработали, удовлетворили все эти планы». «Да, хорошо», — сказала Вал. «А вот мы подумали, мы смотрели, что происходит в онлайн. В прошлом году мы уже практически перестали разрабатывать Team Fortress 2, но у Робина была отличная идея, когда можно все раздавать бесплатно, может быть, там всякие патчи и прочее. Потом закрыли данную идею. Но вы знаете, Team Fortress 2 заняла достаточно уверенную позицию и сказали: «Может быть, мы должны попробовать унифицировать эти две аудитории, компьютеры и консоли. Давайте попробуем разработать онлайн-сервис, чтобы внести эту экономию в Steam, и для того, чтобы можно было играть и на Mac, и на компьютере, на различных консолях, на Linux, чтобы люди могли играть постоянно, непрерывно в онлайн, так как мы уже видим, какие успешные результаты мы получили на Team Fortress. И мы считаем, что Counter-Strike может сделать их хуже». Ну да, неплохо. Мы начали понимать, откуда ноги растут. Но было очень интересно. Мы говорим не только о том, когда что-то, на что-то уходит много времени, но фактически, вы знаете, нет какого-то сожаления или вины о том, что мы уже раньше сделали. Так, что мы будем делать сегодня? Если это правильный подход, если это то, что мы должны сделать сегодня, давайте делать это сегодня. Мы каждый раз спрашиваем, что лучше будет для игрока, и что мы сможем сделать лучшим образом. Поэтому мы разработали все полностью вообще оформление, дизайн, текстуру различных игроков, посмотрели, каким образом мы сможем все это реализовать. Мы модифицировали некоторые моды еще больше. Мы взяли определенный контент с консоли, мы внедрили в нашу модель, которая также подходила для компьютерной платформы. Мы поработали также над картами, интегрировали дополнительное вооружение. Таким образом, я могу показать вам, каким образом Counter-Strike GO отличался. Мы переработали движок. Я думаю, что именно это принес Hidden Pass. Мы бы иначе бы не сделали бы это. Мы просто переменили весь подход к тому, как все это разрабатывается и играет. Мы хотим увидеть новый функционал в игре. Поэтому мы решили заплатить эту стоимость технологической новинки и сделать. Как вы помните, CSGO 1.6, вы видели, когда вы стреляете в стену, вы, например, плагаете, либо прыгаете, как заяц, отличается ваше поведение. Вы можете переходить через различные куски кода, менять что-то, вы знаете. В исходном коде все было не так просто. Мы охватили все прыжки, все виды бега, все виды передвижения.
все ввели в одну субрутину, в одну функцию. И мы также обновили подход к хитбоксу. И также изменили модели стрельбы. У каждой модели оружия был свой шаблон выстрелов. Каким образом вы стреляете? Если вы ползете, если вы идете на карачках, если вы бежите, стоите, прыгаете. Мы могли сделать все, чтобы все выглядело достаточно реалистично. Итак, мы изменили баланс всех оружий. Мы не ставили целью изменить или оптимизировать существующее вооружение. Мы просто хотели переработать те виды вооружения, которые не были столь популярными среди людей. Мы также добавили несколько новых оружий, например, коктейль Молотова, гранаты, для того, чтобы позволить использовать различные способы поведения. Если вдруг вы запускаете, например, коктейль Молотова, то вы получаете контроль над определенной территорией. Мы выбрали определенные стратегические тропинки, скрытые места. И мы хорошо поработали над ботами, так чтобы люди могли играть с ботами, чтобы они смогли познакомиться с игрой, с ее особенностью, прежде чем выходить на онлайн-игры. После того, как мы все это сделали, мы обратились к Valve, они сказали, ну давайте посмотрим, что мы сделали. Они решили следующее. Связаться к некоторым профессионалам-разработчикам CS Source. Valve не спонсировал турнир, они не очень хорошо общались, и поэтому профессионалы, они были слишком дружелюбны к Valve, но они сказали, так, мы видели, что вы играете в Counter-Strike Source, вы хорошо справляетесь, а почему бы вам не слетать за наш счет в США, пожить, например, там в отеле, мы вас покормим, и потом вы скажете, что вы думаете о Counter-Strike. Было привлекательное предложение. Сказали, конечно. Поэтому они прилетели. Я думаю, где-то 20-30 профессиональных игроков прилетели в Сиэтл. Они остались в отеле. На следующий день пришли к нам, и мы пошли все на обед. 10-12 человек из Hidden Pass и Valve, и где-то 20-30 профессиональных игроков в Counter-Strike. И мы сказали, какие сложности у вас возникают с Counter-Strike. Они рассказали нам, мы все слушали внимательно, записывали каждый элемент. И в конце обеда, в конце нашей беседы мы сказали, у нас есть новый прототип Counter-Strike, не хотите попробовать? И они сказали, да. Вы не сказали, я свою клавиатуру не привез, потому что для профессионала очень важно иметь свою собственную клавиатуру. Тогда мы приехали в лабораторию, игровую лабораторию Valve, и мы посмотрели, каким образом они играют в эти игры, там, где мы тестируем различные. Но профессионалы играют в игры по-другому. Сейчас, когда у нас есть стрим, мы увидим, как отличается их подход к игре. Но тогда мы увидели, насколько отличается способ игры. У них там игры 5-5, различные клипборды, делают заметки. Мы позволяли жаловаться на все, что им не нравилось, и они жаловались. Им все не нравилось. Им не нравилась игра. Им не нравилось очень много маленьких элементов, которые они там замечали. Это было очень удивительно. Было все здорово. Большое спасибо, ребята. Все, мы вас сейчас отправим сегодня на бейсбольную игру США. Вам понравится, там будет еда, там будет игра. А завтра поговорим еще. Потом мы собрались, работали очень упорно этим вечером для того, чтобы переварить все недовольства. Вы знаете, что они сказали, что им не нравилось? 10-12 человек из них, они сказали, что мы смогли устранить в этот вечер, потому что архитектура игры позволяла вносить оперативные изменения. Мы попытались улучшить данную игру на основании фидбэков. Они пришли на следующий день, и они были просто удивлены и шокированы. Ой, вы сделали то, что я сказал! За ночь!
Вы раньше с нами не говорили, а теперь вы просто за ночь внедряете то, что мы вам сказали. Потрясающе. Они просто были столько взволнованы и сказали, здорово, давайте еще поговорим. Мы еще сели, они нам еще рассказали, что было важно для них. Но на время, на фиксы потребовалось гораздо больше. Он сказал, так, хорошо, будем чаще связываться с вами. У нас будут различные приватные сессии. И кто-то поднял руку и сказал, а можно я запощу то, что я был в Valve? Valve сказала. Ну, конечно, конечно, можете говорить об игре, если хотите. Пожалуйста. Что? Valve сказал, да, конечно, без проблем. Скажите все, что вы думаете. А пресса понятия не имела об этой игре. А тут вдруг социальные сети взорвались. И очень часто сейчас пошли просто слухи о том, что Valve задумала внедрить и выпустить абсолютно новую игру. Конечно, если бы профессионалам не понравилась эта игра, то такой отдачи бы мы не получили. Но, к счастью, им все понравилось. Мы узнали, что профессионалы обращают внимание на то, сколько стоят определенные элементы, оружие, защита. Но важно так, что сколько денег вы зарабатываете, даже если вы теряете. Вам необходимо использовать различные стратегии, различные тенденции, если вы играете по 3, по 5 раундов и так далее. И как мы меняем нашу экономику, мы значительно меняем и стратегию. И если раньше мы не обращали внимания этим кускам финансового благосостояния, то сейчас мы поняли, что необходимо очень внимательно смотреть, потому что очень часто профессиональные игроки стараются не делать апгрейд, например, сейчас или во время следующего раунда. Они копят деньги для того, чтобы можно было купить что-то более продвинутое и более эффективное. Мы узнали от профессионалов, у профессионалов очень много. Прежде всего, нам необходимо расширить поле видения, поле зрения. Весь фокус уделялся именно вот этим аспектам. Они просто игнорировали большую часть экрана. Мы очень сильно удивились. Я позже объясню, почему это происходит. Но мы узнали, что центральная часть экрана для профессионала является самым важным элементом. И я забыл упомянуть следующее. Они беспокоились о возможности кастомизации. Они не хотели, чтобы игроки на конкретных картах выбирали определенный вид одежды, чтобы получить стратегическое преимущество. Они беспокоились об этом. Они не хотели, чтобы мы внедряли эту возможность. Вы знаете, даже если профессионалы не были взволнованы, мы пришли к ПАКСу, показали CSGO первый раз в 2011 году в Сиэтле на конференции. И мы также продемонстрировали на Xbox 360, потому что мы еще не были уверены, каким образом мы опубликуем версию для компьютера. Легенд было очень много. Был большой прогретый интернет, но Counter-Strike стал третьей популярностью игры. Но никто не ожидал, ни Valve, ни Hidden Path, никто не ожидал, что эта игра так выстрелит. Мы не ожидали, что интерес к этой игре просто будет неимоверным. На Xbox 360, на компьютере, мы вдруг поняли, что Counter-Strike GO получила отличную возможность завоевать любовь аудитории. Мы сразу стали запускать различные соревнования, турнаменты. Valve также начала спонсировать выставки Counter-Strike. Люди видели, как играют профессионалы даже до того момента, как сами могли поиграть. И это очень хорошо подогревало интерес людей. Как я уже говорил, профессионалы, они были счастливы наладить тесные связи с производителем и с разработчиком. Мы переработали Counter-Strike, мы сделали эту игру достаточно интерактивной. Мы сделали так, чтобы мы могли удовлетворить все потребности. Мы изменили различные сорсы, мы изменили нобы, и мы решили найти самый лучший баланс между различными, например, балансами, передвижениями, способами стрельбы,
стрельбы, эффекта стрельбы. Anyway, we set out to do the beta, мы пригласили впервые профессиональных игроков. Прежде всего, к нам обращались 10 тысяч в неделю, 20 тысяч в неделю, а потом в нашей базе оказалось 200 тысяч человек. Вы знаете, приходилось очень активно общаться со всеми этими людьми на форумах, на билбордах. Разработка версии для компьютера потребовалось уделить 8 месяцев. Каждую неделю мы пересматривали различные возможности апдейта. Дальше мы стали использовать различные трики, обновлять игру раз в 2 месяца и уделяли внимание конкретным темам. Сейчас мы говорим о том, каким образом люди используют ружье. Если они будут использовать это ружье по-другому, то что произойдет? Если вдруг вы будете стрелять во время прыжка, что произойдет? После этого мы просили людей попробовать и дать свой фидбэк. После этого мы говорили, что мы также настраиваем наши метрики, которые будем собирать. Потому что, когда много людей играют, стреляют, очень часто мы получаем всю возможную метрику о всех возможных состояниях. Поэтому мы решили собирать метрику по всем важным элементам, которые мы тестировали. Также мы планируем о том, что мы будем делать на основании наших ожидаемых результатов. Например, если мы делаем что-то вот таким образом, то мы будем делать таким образом. Если вдруг будет применяться или использоваться данный элемент игры по-другому, таким образом мы можем изменить эту составляющую. Но зная, что мы тестируем, когда мы говорим об этом, что мы тестируем, когда мы просим, чтобы люди протестировали, передали свою метрику, и на основании этой метрики мы могли заранее планировать нашу разработку, это позволило нас достаточно оперативно фокусировать свое внимание на конкретном изменениях и модификациях и внедрять их гораздо быстрее. Мы рекомендовали собирать все данные, например, по картам, по графикам, и выделять эти графики, информацию игрокам, так, чтобы они могли видеть, что делают остальные игроки. У нас есть активные форумы для игр, как шутеры, где достаточно очень много людей выражают уверенные мнения. То есть там достаточно активные люди предпочитают высказывать активно свое мнение. Но в любом случае, когда вы видите эти данные, и когда люди могут сами интерпретировать и спорить об интерпретации каких-то данных, это очень важно, когда могут говорить, что же этот кусок данных значит. Фактически, мы полностью изменили подход людей к обсуждению вопросов на форуме. Обсуждения стали более конструктивными. Потому что сейчас игровая экономия стала смешиваться с Steam, с Dota. Мы сказали так, ну давайте посмотрим на выпуск свободных игр, когда мы выпускаем бесплатные скины и прочее. Сейчас мы запускаем это в премиальном секторе. Поэтому мы использовали SteamShip игры на компьютер, на Mac, Xbox 360 и PlayStation 3. У нас были выделенные серверы для всех платформ, использовали даже приватные серверы для пользователей Steam. Вы знаете, было замечательно, мы радовались, но мы не были уверены, как будет это принято. Вот трейлер нашей игры. Знаете, мы были довольны, мы запустили игру, у нас были source-плееры и 1.6-плееры, которые перешли на новую игру. Религия была очень важна, игровая религия была крайне важна и ощущалась, которая объединяла этих людей в единое целое. И очень скоро Counter-Strike GO получила гораздо больше игроков, чем любая из предыдущих версий. И когда Valve запустила новую экономию, подключила эту экономику и контенты с турнаментами,
состязаниями, мы получили такую отдачу, о которой никто и мечтать не мог. Сегодня, даже сейчас, эта игра привлекает огромное количество поклонников. И вы знаете, и очень потрясающе увидеть, как развивается твой проект за годы. Что мы узнали? Это архитектура кода. Очень важно обеспечить очень быструю итерацию, когда мы меняем тот движок. И когда мы получаем возможность быстро внедрять изменения, посмотреть, как воспринимает аудитория эти изменения. Мы должны разговаривать с людьми, мы должны слушать и делать это настолько быстро, чтобы люди не уставали дожидаться нового мода или фикса. Мы также хотели увидеть, что игроки делают, но мы должны были получать эту информацию в виде фидбэка. Необходимо было общаться с игроками, с сообществом, которые далеко не всегда дружелюбно относятся к нам. Нам необходимо было получать эти данные, необходимо было найти способ, каким образом они относятся к этой игре, что им нужно, что им не нравится. Когда мы фокусируем свое внимание на то, что делают пользователи и игроки, например, многие скиллы и навыки, например, в Counter-Strike, они видят, как мы используем баги хитбокса, различные баги, различные недоработки, когда я, например, прыгаю с определенным оружием, когда мы убираем эти элементы, вы знаете, когда убираем вот эти вот, выпускаем патчи этим багам, то, вы знаете, был страх, что мы забираем то, о чем знают игроки. Но опытные игроки предпочитают воспроизводимое поведение. Вам необходимо убрать какую-то неожиданность. Когда мы повышаем стабильность, мы получили достаточно позитивный отклик аудитории. И данная игра, и данные моды стали гораздо более популярны, чем мы ожидали. Сейчас, например, матчмейкинг. Это достаточно важное составление. Мы снижаем барьер вступления в игру, вхождение в игру, оптимизируем игру для того, чтобы люди могли нарабатывать скиллы, прокачивать опыт, для того, чтобы получать достаточные результаты в игре. Люди, которые добиваются хорошие результаты, они проводят замечательное время. Но если вдруг вам необходимо обеспечить баланс навыков. Если вдруг, например, крайне опытный человек и новичок начнут играть друг с другом, то никто из них не получит от игры никакого удовольствия. Поэтому необходимо было балансировать людей с различным уровнем навыков. Например, процентов хедшотов. Вам необходимо будет, что если у человека больше процент хедшотов, то значит, они гораздо лучше играют. Но в результате данное мнение не оправдалось, что очень часто процент хедшотов был одинаков у профессионалов и у новичков. Поэтому фактически это никаким образом не говорило об опытности игрока. Нам необходимо было определить о дистанции контакта. Высокоопытный игрок, он, например, может получить высокий процент хедшотов, но с большего расстояния. Ну, например, опытный игрок получает, делает хедшот с расстояния 3 раза больше, чем новичок. Давайте посмотрим о топ-плеере. Ну, не знаете, не задействовали дистанцию контакта. Для них это было очень важно, как и для нас. Мы также старались балансировать данную производительность, эффективность. Мы хотим, чтобы игра работала на гораздо большем количестве компьютеров, чтобы мы получили гораздо больше игроков. Мы старались говорить о том, что мы делаем нашему сообществу. Очень часто на форумах выкладываем информацию, мы делимся этой информацией со всеми. И что важно, нам необходимо было подумать о репутации. Если мы говорили что-то, если мы кого-то назначали, кого-то благодарили, то это давало им статус в сравнении с другими людьми. Например, мы также выделяли и поощряли людей, которые дают нам важный фидбэк, неважно, положительный или отрицательный. Очень часто, даже если нам, например, человек отвечает что-то в негативном ключе, но если это крайне полезно, то обязательно нужно поощрить этого человека. Безусловно, есть некоторые люди, которые крайне негативно подходят ко всему и просто выражают свое недовольство, ни с чем не связано.
связанное. Безусловно, самый лучший вариант решения этой проблемы – просто игнорировать такого человека. Дальше что мы узнали? Сообщество. Сообщество хорошо сможет определять решения, выявлять их, но никогда не может предложить какое-либо решение. Поэтому нам необходимо никогда нельзя игнорировать их проблемы, потому что это важно для них, и поэтому необходимо предложить различные способы решения проблемы. Можно проблему решить, предложить готовые варианты, посмотреть на их реакцию. Необходимо избегать споров с игроков. Это никого не сделает счастливым, не принесет никакой пользы, но нам необходимо просто объяснить им, почему вы делаете эти изменения, и потом позволить им обсудить данные изменения. Различный тип дизайна позволил нам обеспечить быстрые изменения и быстрые внедрения. Поэтому мы уделили огромное внимание мультираунд иконами, различными визуальными эффектами. Okay, quick prediction. Coming into this one, three maps, and I put you on the spot. Oh, now then. Well, I really do think it's going to be a three-mapper. I'm going to tip it in favor of Envious, but we have to see how this first map unfolds. It's going to be such a close one. Here we go, ladies and gentlemen. It is the ESL-1 Cologne Finals. It is Fnatic versus Envious. The pistol round is underway. Here we go, then. Fast execution into the B tunnels here. We can see one player lurking in T-spawn, but the CTs have got some aggression onto the short area as well. They're trying to get as much intel as they possibly can, but not finding anything yet. Oh no, this could be a big problem here. If Happy goes down, a lot of the setup for Envy is going to be... But look at this, he actually sees two people. Flusher, blind shot, takes down Apex, and now they're in the B bomb site. Flusher getting a chance to reload back up. He's already here. Makiyoshima with a stunning shot to shot down Olofmeister. It's now a 4v4. JW still alive. Kenny gets a kill on Crims. Flusher in the back lines. He's out of ammo. A knife is out. What's happening? Flusher, he's getting stabbed. He goes down. Oh, Ricky, he drops Flusher. It's going to be a 2v2 in the boss line, and there it is. Happy double kill and Envy. They take the pistol. Amazing stuff there. We saw the CTs pushing to try and get some information at the start of the round. The quick execution into B. We were so pandemonium. And look at this moment. Both players running out of ammo on the platform. And MBK taking the knife there. Amazing stuff there. And what a brilliant start for Team Envious as they take the first round and dust it. So with that, thank you very much. Поэтому большое спасибо. Я готов ответить на ваши вопросы. Thank you.